Разрезать пополам. Да, на скольких? Не, еще пополам не надо. Это же у нас на двоих. Для. Ой, для кого? Для. Миши. Ага, и для. Лёша. Лёши. Для Миши и для Лёши. А теперь Маши и Яша. Маши и Яша. Делаем новый пирог. Давай. Баба Яга режет пирог. Как? Как она его режет-то? Пополам. На скольких? На двоих. Да? Маши. Давай, для Маши. Для Маши. Да. Для. Да. Яши.